Доброе утро, ребята, всем. Вот и начался сентябрь. Сам о себе он уже сказал. Вчера целый вечер шел дождь. Сегодня, так скажем, температура упала и очень здорово, всего лишь 13 градусов. Но это обещали синоптики, что со 2 сентября резкое понижение температуры, ветра. Небо такое, скажем, затянуто тучками, но на дождь не похоже. Вот. Но все-таки как природа нас не обманывает. Сентябрь, он и есть сентябрь. Ночи уже холодные, днем ветра. Но, скажем так, чтобы было неприятно, невозможно так сказать. Оно все равно, он еще ласковый ветер, не такой промозглый, не такой резкий. То есть у природы нет плохой погоды. Каждая погода благодать. Главное, погода в доме, как вы помните, да? Вот. Что мы стараемся держать погоду в доме на нужном уровне. Хотя мы не стараемся, оно все само собой получается. Делай добро, и оно тебе воздастся в два раза больше. Да, ребятки? Все, день продолжается. Съемочки будут. Все, всем удачного дня. Сегодня у нас четверг. Да, Витя, сегодня четверг у нас? Да. Удачного четверга, ребятки. Доброе утро, уважаемые зрители канала и подписчики. За окном сегодня уже сентябрь, лето промчалось, как порох сгорело, и на улице сентябрь, дождливый, ну, у нас регион, именно что дожди, это радость и счастье для нас. Именно, а сегодня дождик прошел, вчера мы 1 сентября ходили в школу, а сегодня дождик прошел, благословил землю, именно такой благодатный дождь, что очень будет хорошо сеять озимые, ну, закладка идет на следующий урожай. У нас регион рискового земледелия, бывает, фермеры посеют, и дождика нету, и ждут, именно когда озимые взойдут. А вот сентябрь, это прекрасно, это лето дождливое, земля немножко взяла влаги, и дождь нас, Леночка, всегда радует. Во-первых, прохлада, комфортно на улице. Вот сейчас ночью шел дождь, утречком шел, а сейчас комфортно на улице. Мы сейчас пойдем по городу, там кое-какие дела надо, ну, решить там что-то, ну, то такое. И хочу вам спеть песню, ну, где-то в тему, как бы, сентябрь. Послушайте, пожалуйста. Снова птицы в стаи собираются, ждет их за моря дорога дальняя. Яркое, веселое, зеленые, до свидания, лето, до свидания. За окном сентябрь, провода качает, за окном с утра серый дождь синой. Этим летом я встретился с мечтою, а печаль прошла стороной. Этим летом я встретился с мечтою, а печаль прошла стороной. Не вернешь обратно ночи звездные, все же
сердце вспомнило все, что это лето обещало мне. Обещала мне и все исполнила. За окном сентябрь, провода качает. За окном с утра серый дождь синой. Этим летом я встретился с мечтою, а печаль прошла стороной. Было счастье близко, было около, да оно откликнулось надеждою. С каждым днем все больше небо хмурилось, с каждым днем все ближе юги белые. За окном сентябрь, провода качает. За окном с утра серый дождь синой. Этим летом я встретился с мечтою, а печаль прошла стороной. Этим летом я встретился с мечтою, а печаль прошла, пусть идет. Да. Там, где в ладони звезды падали, мокрая листва грустит на дереве. До свидания. Не напрасно все же я надеялся. За окном сентябрь, провода качает. За окном с утра серый дождь синой. Этим летом я встретился с мечтою, а печаль прошла стороной. Этим летом я встретился с мечтою, а печаль прошла, пусть идет. Вот так, пусть печаль уходит, печали, все невзгоды, непогоды улетели, лишь поскрипывает, ну да, это совсем другая песня. Всем желаю, впереди осень, бабье лето, листья желтые, пахнущие, так идешь, там грибов будет, море дожди, собрать много грибов. Рыбакам на рыбалку, охотникам на охоту, чтобы везло. Фермерам посеется хорошо. Всем счастья, здоровечка и не унывать. Осень – это осень. Она, вот раньше говорили, голодная весна и золотая осень. Именно что сытая. Именно... До свидания.